Скажи спасибо перед сном за то, что ты имеешь дом, за то, что есть чего поесть, за то, что есть куда присесть, чтоб видеть свет, нужны глаза и уши, чтоб слышать голоса. Глаза на месте, есть и слух, скажи спасибо, что не глух. Еще спасибо двум ногам, что ходят всюду, тут и там. Есть люди, что живут без них. Ну, что, счастливчик, ты притих. Я соглашусь, есть и бардак, и в жизни многое не так. Но все же ты обдумай, взвесь, цени, что есть. Сейчас и здесь. И прежде, чем ложиться спать в свою уютную кровать, ты, друг мой, вспомни об одном. Скажи спасибо перед сном.